Привет, я Света. До Нового года осталось всего несколько дней, и я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом и пожелать, чтобы каждый день в этом году приносил вам повод, чтобы улыбнуться. А в этом видео хочу показать идею декора на стол. Сделать ее очень быстро и просто, но получается потрясающе красиво. Жду ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на мой канал, будет еще много интересного. А мы начинаем. Такие еловые ветки покупала в гипермаркете «Магнит». Снимаю со стебля веточки. Сами стебли оставляю, они нам еще пригодятся. Дальше окрашиваю пустую пластиковую бутылочку в серебристый цвет и наматываю гирлянду пробку, местами подклеиваю. Такие гирлянды заказывала на Алиэкспресс. Ссылочка будет в описании. Такие веточки покупала в магазине Fix Price. У меня 2 штуки. Их тоже разделяю на отдельные листочки и начинаю подклеивать к бутылочке. На пробку сверху тоже подклеиваю листочек и шарик. И подклеиваю шарики, где есть свободное место. Одну из веточек буду использовать как уличный фонарь. Подклеиваю к ней маленький шарик за веревочку. Хочу, чтобы он качался. Дальше буду делать заснеженные деревья из синильной проволоки и оставшихся веток. Закручиваю проволоку вокруг веток, а кончики оставляю торчащими. Так получаются ветки на дереве. К этим веточкам можно прикрутить еще веточки. И так сделать сколько угодно веток. И если хотите большое ветвистое дерево, сделайте много веточек разной длины.
На 2 таких деревца у меня ушла 1 пачка проволоки. Дальше беру ненужную картонную коробочку и приклеиваю деревья и фонарь. Для основы всей композиции буду использовать спил дерева. У меня 45 на 28 сантиметров. Подклеиваю коробочку и со всех сторон укрываю ватой. Также подклеиваю елочку, домик и оленей. Их я заказывала на AliExpress. Ссылочки все оставлю в описании. Сверху посыпаю немного блестками. Для снеговичка из красной ленточки делаю колпачок. Склеиваю снеговичка и ставлю возле домика. И добавляю немного маленьких шариков с разных сторон. Мое украшение на стол готово, а я от всей души поздравляю вас с наступающим Новым годом и очень надеюсь, что это видео было вам полезно. Спасибо, что досмотрели до конца, и до встречи в следующем видео. Пока-пока!